Хотите узнать топ-10 лысых пород собак? Тогда вперед! 10 место. Ксалоицкуинтли. 9 место. Перуанская голая собака. 8 место. Джананги. 7 место. Фараонова собака. 6 место. Лысая чихуахуа. 5 место. Эквадорская голая собака. 4 место. Китайская хохлатая собака. 3 место. Аргентинская пила. 2 место. Американский голый терьер. А на первом месте абиссинский песчаный терьер. Понравилось? Подпишись!